Люди мечтают поехать на пляж, искупаться в океане, но не знают, что в пустыне Аризоны скрыт водопад цвета тропиков, бирюзовый и Гавайи. И если честно, сюда не пускают без редкого лотерейного пермита. Билеты разлетаются за минуту, 16 километров похода, и ты купаешься только потом в воде, которая, кстати, остается всегда 20 градусов Цельсия круглый год. Для друзей-скептиков бирюзу дает карбонат кальция, а высота падения 30 метров. Это громче, чем Ниагара, только без толпы туристов. Если ты хочешь попасть в этот оазис, куда едва доходят экскурсии, то сохрани этот ролик и смотри даты в описании. Хавасу Фоллс покажет, что пустыня умеет быть райской, если знаешь, как туда прорваться.